А, давайте... Да, ну, <связь> не давайте несколько шагов вперед сделаем, да. Мы с вами пришли к горсовету. Хотя завод у нас государственный, непосредственно он подчиняется космическому агентству, которое является частью кабинета министра Украины. Но я сейчас объясню, чего мы пришли сюда. Когда были выборы осенью, все мы помним, то все депутаты, хотя выборы были местные советы, но все поднимали вопросы глобальные, все украинские, все, все, все мировые. И в том числе все, все, все поднимали вопрос по ЮМЗ. Получается, наш завод очень такой красивый завод, на котором все пиарятся, получается. Вот. А, а, а реально, получается, находится мы как рабочие, так само предприятие находится очень в очень кризисном положении. И вот, в принципе, когда Филатов за не раз встречался было в этом в ДК получается, не раз приезжал, когда была предвыборная кампания э, мэры, и вот оттуда я, я зачитаю его, тут, наше, его слова. Единственное, что я смог пообещать людям, это то, что будущий мэр Днепропетровска должен держать вопрос машиностроительного завода на контроле не в первую очередь, а вне очереди. Первое, чем я займусь после выборов, поеду в кабинет министров и буду жить приемная премьер-министра Ценюка, сказал Борис а, поет... а, поэтому мы Подготовили обращение то же, то же обращение, которое мы передали депутатам областного совета. Мы сейчас его подготовили и городской совет, пусть депутаты примут на, на ближайшей сессии, которая будет. Сессия должна была быть в пятницу, но ее перенесли. Я не знаю, может нас испугались. И, вот, и пусть примут решение по, по, по заводу.